В наших передачах, как вы знаете, мы часто говорим о том, как можно преподавать в школе по-другому. Но сегодня мы решили приступить к обсуждению того, что конкретно могут дать необычные школы. Как помочь детям в их затруднениях. Об этом думают все большее количество родителей, и они стараются поместить своих детей в так называемые альтернативные школы. Натали их знает. Это школы, работающие по системе Френе, Монтессори или Штайнера. Да, и во Франции, и в Европе почти 71% школ работают по системе в той или иной степени альтернативной. И многие родители подтверждают, что их ребенку было плохо в обычной школе, как, например, Жюли. Она перевела свое дитя в школу Монтессори Френе в Убань, и ребенок ожил. Не совсем понятно. Эти нестандартные школы предназначены для богатых, кроме школ Френе, которые работают как государственные и бесплатные. Насколько мне известно, стоимость обучения достигает 1500 евро в год. И что начальная школа с подобным подходом существует. Многие об этом не знают. Как, например, пишет одна из мам, Виржини. Есть ли справочники? Сегодня во Франции существует много педагогических объединений, таких, например, как «Создать свою школу», «Калибри». Вы знаете движение, которое объединяет школы сотрудничества, но, тем не менее, финансирование оставляет желать лучшего. Я знакомилась с тем, что происходит в образовании, обнаружила много инициатив. И самые интересные нашла в Португалии. Ада Пантеш, я, наверное, плохо произношу, начинала, как и у нас, в 70-е годы. Ей удалось сдвинуть с места и преподавателей, и школы, повлиять на родителей, преодолеть общую настороженность. Вот и получилась португальская школа, такая чудесная и притом общедоступная. Все в школе поменялось. И классы, и то, что в них происходит. Была создана школа Open Space, открытого пространства. И с тех пор, как начали работать Open Space, начали совершенно по-новому учить тех детей, которые хорошо учились уже в детском саду и в 5 лет уже умели читать, но плохо считали. И стало получаться. Не так, как во Франции, но здорово. Il va pouvoir éventuellement repartir sur un niveau. Vous voyez, d'un seul coup, les mentalités ont changé parce qu'elles ont été inspirées par un bâtiment différent. Donc il y a beaucoup d'exemples à prendre ailleurs, pas qu'en France non plus. Où sont les réticences? Mais pour nos enfants, qu'est-ce que c'est bien? Et on devrait comprendre justement ce qui marche auprès des enfants, c'est ce qu'on va faire ce matin. Bon, bah formidable, Zali, c'est bien. Понятно. Но что предлагает альтернативная педагогика? Каковы ее плюсы и минусы? Мы постараемся в этом разобраться. И помогут нам наши гости Клоэ и Алан Сато, психопедагог. Alors on va les rejoindre tout de suite maintenant, mais juste avant, je voulais vous remercier Eric Fréchon et Christophe Michalak. Merci à vous. Alors, est-ce qu'on a mérité nos tablettes de chocolat? Ben justement, il y a quelques secondes, ma tête, je me dis, elles sont tellement sympas. Je dis elles, hein, mais j'en ai pas. Ouais, non, Elles méritent vraiment. On mérite ou pas? Ah, grave, vous méritez grave. Et n'oubliez pas que vous avez jusqu'au 15 février pour faire des gâteaux. On vous met tous les liens sur le site des maternelles. Merci beaucoup, messieurs. Merci infiniment. Об этом говорят. Клоэ, vous êtes la maman de Jade, qui a 18 ans, de Здравствуйте, Maya, Клоэ. qui a Вы 16 мама ans, 4 Iris, детей, 11 которые ans, ходят в Anouk, 9 ans, государственную que les школу filles, Френе. 4 filles qui ont été et sont encore scolarisées en école publique Freinet. Vous avez vous-même été sur les bancs d'une école de Вы ce сами type, et учились vous в tenez подобной à школе. cœur d'offrir cela à vos enfants. Merci de venir témoigner ce Спасибо, matin sur что le plateau des пришли к нам. maternelles. Bonjour Sandrine Quétier. Здравствуйте, Alors, je rappelle pour Сандрин. ceux qui l'ignoreraient Здравствуйте. encore que vous êtes animatrice sur une chaîne concurrente. On vous adore, on est ravis de vous avoir. Сообщу тем, кто не знает, что вы телеведущая
будущее на канале наших конкурентов. Рада вас видеть. Вы мама двоих детей, Лолы 14 лет и Гастона 11 лет, которых вы отдали в альтернативную школу. Но если вашей дочери все как нельзя лучше подошло, то ваш сын столкнулся с некоторыми трудностями. Вы нам сейчас расскажете об этом. С удовольствием. Ален Сото, здравствуйте. Здравствуйте. Вы психопедагог и автор этой книги «Как возбудить желание учиться». Да, вот если бы можно было передать это желание всем нашим детям. Книга вышла в издательстве «Эксель». Рады видеть вас в нашей студии. Спасибо, что пришли. Только что мы говорили с Джулией, что во Франции появилось довольно много альтернативных школ. Как вы думаете, это ведь не только дань моде? Я думаю, что это важное движение, которое началось. И теперь каждый год насчитывается примерно 30 новых школ. И в 2014 году их было 52. Так это нечто мощное. Да, это мощное движение. Так значит, настал момент разрушить старую систему преподавания во Франции. Да, это движение отвечает требованиям родителей. К тому же существует организация по финансированию школ, связанная с нашим сайтом «Создай свою школу», которая помогает финансировать новые школьные проекты. Et qui garantit et qui donne un label de qualité aussi bien aux enseignants qui se forment qui aide à la création, au financement Ну, все это позволяет родителям лучше сориентироваться и подобрать каждому ребенку подходящую школу. Voilà, et puis effectivement par rapport à tous les enfants qui sont accueillis dans le système d'aujourd'hui, d'être au plus proche de tous les enfants, c'est un peu ça l'idée? Voilà. Donc ça correspond quand même à Сегодня есть примерно 700 альтернативных школ, где учатся 60 тысяч детей. Это, конечно, капля в море по отношению к 12 миллионам французских школьников, но 3 из 5 этих школ не относятся к частным религиозным заведениям. В них используют много разных педагогических методик и делают это с большой гибкостью. То есть, если дети плохо работают, методику можно поменять даже во время учебного года. On peut changer de méthode au cours d'année si le groupe d'enfants marche pas bien avec ce qui a été tenté. Voilà. Понятно. Школа Анж Гепен в Нанте работает по методике Френе уже более 20 лет. Вот ученик, который успешно учится, задает вопросы, находится в самостоятельном поиске, который не боится ошибиться, для которого любая ситуация в школе не вызывает стресса, но стимулирует развитие. Смотрите репортаж Лиз Давида. Школа не такая, как другая. Достаньте ваши рабочие тетради. Сегодня утро начинается с более-менее обычных упражнений, совсем известного диктанта. Но вот что замечательно. Mon chat dort à côté de moi, virgule. Ah, voilà 3 poils de chat. Ну вот что замечательно, дети потом сами проверяют друг друга. Deux chats. Moi, à poil, j'ai écrit un E à la fin. Bah, il y a plusieurs poils, donc je dirais un S. Несколько волосков, значит, это множественное число, на конце пишем «с». Этот диктант, который пишут сообща, учит детей справляться с ошибками. Вообще понять, делать ошибки это важно или нет, как их преодолеть. Можно и в одиночку, а можно и вместе. Это снимает налет таинственности с ошибки. Мне так спокойнее. Я вижу, что не только я делаю ошибки. Теперь время индивидуальных исследований. Каждый ученик выбирает интересующую его тему, а потом излагает ее остальным. Я исследую японский алфавит. Почему? Потому что она японка и хотела побольше над этим поработать. Это красиво, я хочу узнать больше. Педагогика Френе предполагает как можно чаще делать ребенка действующим лицом, мотивировать его. Ребенок сам должен выбирать, чему учиться. Желание важнее всего. Et donc on voit bien que dans ces cas-là, c'est là que la motivation est la plus importante. Combien y a-t-il de lettres? Bah, il y en a 46. Donc on va marquer dans un livre. Mais attends juste, est-ce que ça s'appelle les lettres? C'est plus amusant que rester toute la journée sur un travail. On apprend un truc sur le thème et ensuite on va l'apprendre aux autres en le disant.
Il y a 3 Есть важный момент в педагогике сотрудничества. Научить других тому, чему Le fait ты de научился présenter сам aux за autres, время ça своих amène du sens aussi исследований. dans la pédagogie coopérative, là, apprendre aux autres grâce au temps que j'ai passé à rechercher sur le sujet. Aussi, il y a 46 lettres dans l'alphabet. De forme d'écriture. Au début, c'est un peu stressant pour la première fois. C'est un peu toi, le maître ou la maîtresse. C'est toi qui apprends, donc du coup, tu te sens plus grand. Tous les jours, pendant 1 heure, les élèves travaillent aussi Каждый selon день un в planning течение часа individualisé. ученики работают в соответствии со своим индивидуальным планом. Идея состоит в том, чтобы каждый ученик научился справляться с программой, соответствующей его возрасту, пойти дальше, двигаться быстрее, проработать пробелы, наверстать упущенное. Хоть в чтении, хоть в изучении языка, каждый работает в своем ритме. Pendant ce temps, В это Renaud время peut se Рено может consacrer à заняться ceux qui тем, в en чем ont он le больше plus всего besoin. нуждается. Je te laisse continuer tout seul. Tandis que les élèves les plus А самые avancés сильные peuvent ученики aussi могут aider помочь ceux qui тем, у butent кого sur les не exercices demandés. получается. Je crois que c'est un Z. C'est une mauvaise lettre, je barre. Moi, comme j'arrive bien à corriger mes textes, Я уже проверила мою работу и помогаю подруге. n'arrive pas trop à comprendre, moi je l'aide. Souvent, je comprends pas trop les mots de Renaud, alors qu'avec elle, je comprends mieux. Dans cette école, В on ne этой note школе pas non plus ученикам les не élèves, ставят on valide оценки, а leurs acquis. подтверждают их Mais навыки, seulement принимая quand ils se sentent зачет. prêts. И только тогда, Aujourd'hui, когда Tanguy ученик se чувствует, lance. что Il doit готов savoir к lire этому. à haute voix Сегодня de façon настал момент для expressive. Танги. Он должен прочитать текст громко и с выражением. Ça amène bien sûr à travailler la confiance en soi. Это помогает Et à стать déstresser увереннее les в enfants себе. par rapport à Ученики tous не боятся ces moments оценки. d'évaluation qui peuvent être source d'appréhension. Là, l'enfant il va en confiance. En tout cas, c'est ce que l'on souhaite. Qu'il ne lui manquait pas une seule plume. C'est bien Tanguy. Хорошо, Танги. Aujourd'hui, seule Только une 20 vingtaine школ d'écoles во en France Франции pratiquent сегодня entièrement целиком la используют pédagogie педагогику Френе. Alors Alain Soto, c'est vrai. Ну вот и все. Vous allez lui demander pourquoi il n'y en a pas plus? Bah, évidemment, non mais tout simplement, attendez, on est dans le public. On est sur une pédagogie qui a été Есть mesurée, педагогика, которая évaluée, выверена, etc. Il y a 10 000 оценена. personnes en France Есть qui примерно font 10 pédagogie тысяч Френе. человек во Франции, которые ce n'est pas обучены dans методу toutes les Френе. écoles. Почему же он не L'éducation распространился по nationale. всем общедоступным Ça, c'est la школам question, по parce всей que ça Франции? amènerait une Ну, révolution. для Il этого faudrait пришлось бы переучить reformer примерно près de 9-9,5 900 тысяч 950 преподавателей. Et c'est ça qui est trop dur. Что, самое de трудное это reformer переучить tous les педагогов? Les enseignants qui ont Да, été ведь formés каждый à учитель des преподает disciplines, свои à des предметы, не matières, думает ни о и non взаимодействии с pas à детьми, la ни о работе communication в avec les группе, enfants, ни о non pas à la психологии dynamique de ребенка. groupe, non pas à la psychologie de l'enfant. Mais est-ce qu'on pourrait pas По крайней мере, можно обучить молодых Et oui, преподавателей. c'est ce que je Да, я crois, на это peut-être. надеюсь, Là, может ça быть. serait Было бы idéal, хорошо. ça serait idéal, bien sûr. Конечно, было бы идеально. Mais oui. On n'est pas rendu. On va peut-être y arriver. On va peut-être y arriver. Chloé, Клоя, bonjour. еще Vous раз êtes donc la maman de Jade, здравствуйте. 18 ans, Вы Maï, мама 16 Жад, ans, 18 Iris, лет, 11 ans, Майи, et Anouk, 17 9 лет, ans. Ирис, Vos 11 petits лет sont, и Анук, ont 9 été, лет. en tout cas, Ваши scolarisés дети dans des ходят в écoles школу Френе. Френе. Est-ce que, Это заведение c'est похоже на то, exactement что мы c'est le même type, видели? d'enseignement? Ça ressemble beaucoup, oui. Да, C'est очень basé seulement sur похоже. l'autonomie, sur la Главное, это responsabilité. самостоятельность и ответственность. Un temps de travail individuel, comme on Да, dit dans le самостоятельность, reportage, où il y a un индивидуальная contrat qui est работа, как passé мы entre, видели в репортаже. А еще есть договор между учителем и ребенком. Ученик должен научиться делать сначала обязательную работу. Это дисциплинирует. D'accord, et dans ce type d'école, А в той on школе, se куда scolarise ходят ваши aussi, дети, est-ce они qu'il y a тоже aussi, проверяют comme on l'a vu dans работы le друг reportage, друга, как мы la видели в correction par les репортаже? autres élèves? Non, pas- Нет, pas есть non, pas ça, другое. mais voilà, il y a Есть d'autres choses, il y a карточки, des fiches которые надо autocorrectives, проверять on se corrige soi-même самостоятельно. quand on travaille seul. Какое-то Après, il y a des время temps de работают travail по en одному, groupe, потом là, в uniquement группе. travail seul. Много внимания уделяют Oui, совместному ça ressemble aussi обсуждению. parce По que, утрам каждый voilà, рассказывает on le voit свои pas dans le новости. reportage, mais j'imagine Взрослые que ведь тоже, organiser придя в l'organisation, офис, не c'est-à-dire идут pas mal de прямиком к рабочему responsabilisation et столу, pas mal de а temps de сначала parole, собираются попить ensemble, кофе. le matin И pour, тут они учатся partager, слышать и ce qu'on слушать a à друг se друга, dire, что у comme, кого comme произошло. des adultes qui И arrivent au только bureau et qui потом vont pas принимаются directement за sur leur работу. bureau И еще очень важно действовать методом проб и ошибок, не бояться неудач, уметь преодолевать препятствия, искать свои пути, чтобы научиться. Et puis, ça repose aussi pas mal sur le tâtonnement expérimental, c'est-à-dire le fait de pouvoir se tromper, ce qui est, Sans que ce soit un échec. sans que ce soit nécessairement un échec, pour réessayer, pour comprendre et pour passer chacun par des voies pour apprendre. Et alors pourquoi vous А почему вы решили отдать детей в школу Френе? Разве что вы специально для этого переехали. Да. Да, когда я была маленькая, я ходила в школу Френе. Потом мы переехали в Ньерв, и там была школа Френе в деревне.
Et là, à nouveau, il y avait une école freinée dans le village. Vous êtes Verny? Je suis Verny. Вам повезло? Je me suis dit que je voulais que mes filles, Да, la même повезло. chance Вот que я и moi. решила, что D'accord. моим Vous êtes детям à- тоже à нужна Marseille? такая Maintenant, on est à школа. Marseille. И вы поселились в Et non, là, Марселе? j'ai cherché le Да, quartier теперь dans в lequel Марселе. Я нашла Et квартал, vous где есть étiez en школа fonction de Френе. l'école. À Voilà, Marseille. ouais. Ah ouais, quand même, vous étiez motivée. Et très motivée. Et ça vous a apporté quoi à vous И что это значит для вас такая школа? Ну, во-первых, я всегда любила школу. Не знаю, можно ли любить школу, если это не школа Френе, но я, правда, очень любила. Думаю, я научилась доводить до конца мои начинания, потому что мы много работали над проектами, работали вместе, сообща и доводили все до конца. Часто думают, что альтернативная педагогика предполагает вечный праздник, что дети развлекаются, что у них много свободного времени. Да, действительно, ученик свободен, но свободен для труда. Да, это правда, я могу подтвердить, что очень хочется учиться в детстве. А как чувствуют себя ваши дети? Особенно маленькие. Знаю, что хорошо, потому что когда они выходят из школы, я задаю им вопрос, как прошел день. Они отвечают всегда хорошо и даже очень хорошо. Ну, раз очень хорошо. Donc c'était trop bien de celle qui a 18 ans aujourd'hui, ça fait voilà 15 ans. 18 лет, значит, я не зря вожу их в эту школу. Jamais. Jamais. D'accord, bravo. Alors, Сандрин, теперь вопросы вам. Вы мама Лолы, 13 лет, и Гастона, 11 лет. Ваши дети ходили в школу в Медоне, недалеко от Парижа. Alors, justement, en quoi cette école est-elle différente par rapport à ce qu'on vient de voir? C'est quoi la pédagogie? Alors, il y a quand même, c'est une pédagogie qui est aussi. Там тоже акцент делался на ответственности ребенка. Я видела в репортаже несколько похожих моментов. Было много работы в группах, дети делали доклады и сами выбирали темы. По утрам рассказывали о том, что делали. У детей были обязанности в классе. И еще был поиск поведения, который позволял проявить самостоятельность. А что это такое поиск поведения? Это не вещь какая-то. Если ты ведешь себя хорошо, работаешь успешно, то получаешь больше свободы в школе. Например, можешь разгуливать по коридорам. Конечно, это не значит, что тебе позволено все, что угодно. Есть много групп по уровням знаний. У моей дочери в классе, например, было 4 уровня по английскому языку. То есть ни один ученик не чувствует себя совсем нулевым. Есть много проектов. В начальной школе проект назывался «Миролюбие». Дети учились разрешать конфликтные ситуации. Они сами, конечно, в присутствии взрослого, договаривались и решали проблемы. Эта школа открыта и существует диалог с родителями. Это частная школа или государственная? Частная. Если частная, сразу думаешь о деньгах. Это доступно для всех? Плата зависит от вашего дохода. Понятно, поскольку вы платите налоги. Значит, есть люди, которые могут посещать школу благодаря вам. То же самое происходит в яслях. Плата зависит от дохода. И как там чувствовали себя ваши дети? В начальной школе по-разному. Моя дочь Лола как рыба в воде. Она в 4 классе, и все очень хорошо. Для сына, напротив, все было немного сложнее. Сначала он чувствовал себя очень хорошо, но он не знал, что делать со своей свободой, и это сказывалось на его поведении. И в чем это проявлялось? Он мешал классу, не мог сосредоточиться. Чтобы упорядочить и привести в норму поведение Гастона, пришлось перевести его в традиционную классическую школу. Насколько я поняла, эта большая свобода, с которой не справлялся ваш сын, состояла в чем? Он мог выбирать предметы? Qui lui convient parfaitement. Alors que je comprenne bien, la trop grande liberté, par exemple, que pourrait ressentir un enfant, si c'était le cas de votre fils, c'est quoi? C'est par exemple, il a le choix des matières, Alors, il peut avoir le choix de certaines matières. Да, он мог выбирать некоторые предметы и спрашивать учителя во время урока. Это можно делать по-разному, но он вносил разлад в работу группы. А если ребенок, наоборот, слишком робкий и боится лишний раз сказать, тогда учительница, наоборот, тебя побуждает говорить. Понятно.
конечно. Там действительно очень много работает в группах, что замечательно. Теперь, после 3-4 месяцев в классической школе с оценками, он чувствует себя лучше. Да, ему нужны были рамки, немного более строгий порядок. Итак, вы нам говорили, что есть большая разница в смысле дисциплины у методов Монтессори, Френе и Штайнера. А какие преимущества они дают ребенку, сегодняшнему ребенку, который развит и мыслит по-новому? Quelles sont les autres caractéristiques communes de ces pédagogies alternatives et selon vous, quels atouts elles recèlent pour l'enfant? Et pour l'enfant d'aujourd'hui, avec le cerveau d'aujourd'hui. Le cerveau d'aujourd'hui, absolument. Да, это важно, что ребенок сегодня другой. Надо понимать, что вообще человек запоминает 5% того, что слышит, 20% того, что читает, но 80% того, что делает, и 90% того, что он способен объяснить своими словами. Это то, к чему стремится школа. В рамках традиционного фронтального обучения, когда учитель говорит, а ученики слушают, ребенку непонятно, как быть внимательным. Если соседи отвлекают, вы не слышите учителя. Если кто-то говорит, а вы при этом испытываете какую-то свою эмоцию, сообщение до вас не доходит. Получается, сколько детей испытывают трудности в обучении. Ведь мы не можем ни замедлить, ни ускорить речь того, кто говорит, не можем прервать и вернуть назад. Чтение дает намного больше возможностей. Это индивидуальное обучение. Мы превращаем слова в смысловые картинки и можем пойти вперед, вернуться назад. Значит, если я вас поняла, когда есть самопроверка, когда есть приятель, которого можно спросить, ребенок получает возможность все переформулировать. Да, и лучше понять. Значит, одно из главных преимуществ – это возможность спросить, когда ты не понимаешь. Effectivement la parole, ils vont parler davantage, pouvoir dire quand ils comprennent pas. Et ils vont réfléchir. Et ils vont réfléchir. Parce que pour réfléchir, да, и подумать самому. Подумать, значит, вернуться к тому, что услышал, и сопоставить с тем, что уже есть у тебя в голове. В традиционной системе не предусмотрено времени, когда ребенок может подумать. Думать и понимать ученик должен дома, делая всем известные домашние задания. Если на дом не задавать, то можно сохранить детям больше энергии. Так значит, в альтернативной школе нет домашнего задания? Есть немного, но как исключение. Особенно важно, что нельзя ничего давать на дом ребенку, если он не знает, как это делать. Сначала надо научить, дать средства, алгоритм действий. Например, нельзя сказать ребенку: ты должен запомнить, как пишется слово. Он скажет: да, я его вижу, я слышу. Но слово нельзя запомнить, только глядя на него. Мы должны его проговорить по буквам, разобрать по составу, чтобы в итоге оно записалось в голове. Если ребенок ошибся, я даю ему средства, чтобы успешно справиться с работой. Я его потренировал, и после этого могу оценить. Мы вернемся к вопросу оценки. Вспомним, что говорила Сандрин. Для некоторых детей все это подходит, самостоятельность и все остальное, а для других нет. Значит ли, что альтернативные методики годятся не для всех детей? Ну, все еще зависит от момента. Может быть, это был неподходящий момент для него. Si ça dure sur une année, le moment, quand même, on est mal. Oui, ça dure combien de temps d'ailleurs? Ça durait du CP avec du CP au CM2. Ah oui, il a eu le temps de voir que ça lui plaisait pas, quoi. Ну, ему-то было хорошо. Он спорил со взрослыми. Mais son tempérament était très heureux d'être puni
démuni entre guillemets parce qu'il me dit maman je discute avec des adultes, c'est génial, donc on discute, on est voilà. Donc lui il était bien. Voilà. Il était content. Donc il y a quand même zone de confort. Qu'est-ce que ça dit Alain? Qu'est-ce que ça dit ça? Il a besoin de plus de limites. Il n'avait pas intégré ce qui était И что это значит, Ален? Il était dans Он не мог еще все это обсуждать. В этот момент ему нужны были другие педагогические методики. И их можно было найти в других школах. Тут надо понимать, что, например, в настоящих школах Монтессори царит очень суровая дисциплина. Поэтому родители должны узнать как можно больше, прежде чем записывать ребенка в школу. Конечно, есть дети, которым нужны строгие рамки. Mais disons que oui, effectivement, il y a des enfants qui ont besoin d'avoir des limites posées très rapidement. У него как был договор с учителем на работу и поиск поведения, общественные нагрузки, но он еще не дорос до всего этого. Школа — это не вседозволенность, вовсе нет, но поскольку она работает с 90% детей, которыми трудно управлять, конечно, делается много, чтобы развернуться к ребенку, но это не всегда возможно. Он мог испытывать чувство неудовлетворенности. При этом есть два варианта поведения. Либо впасть в агрессию, либо уйти в себя. В классе часто видишь агрессивных, возбужденных детей, которые мешают работать, потому что они испытывают чувство неудовлетворенности. Или детей, которые витают в облаках, уходят от реальности, которая им не нравится. Хуже всего, когда дети не могут ни сопротивляться, ни мечтать. Да, сын был клоуном в классе, он всех смешил. Но в любом случае он заводил себе друзей. Клоэ, мы поняли, что альтернативная педагогика делает детей более ответственными, самостоятельными. Правда, что ваша дочь, которой 9 лет, отвечает за соблюдение расписания, чтобы весь класс вовремя приходил на урок? Да, она отвечает за то, чтобы не опаздывать. У учительницы нет часов. Дочка говорит, что пора начинать. Я знаю, потому что она спрашивает у меня, который час. И она строго придерживается распорядка. Да, и в 8:30 она говорит, что дверь пора закрывать и идти в класс. А через несколько месяцев будет другой ответственный. Пока же учительница может делать что-то другое и не глядеть на часы. Qui permet aux maîtresses de faire autre chose que de regarder leur montre, de s'occuper. C'est chouette, hein? Mais oui. Ну это очень мило. Я всегда своих тороплю, уже 8:30, поздно. Non, mais voilà, ça s'apprend jeune, puis c'est un plaisir. Et puis voilà, elle a envie de ne pas oublier sa montre le matin, de partir. Enfin, c'est une petite motivation pour arriver à l'heure. Et les notes, il y en a ou pas des notes? Non. Оценок нет, нет. А что есть? Есть отметка о прохождении уровня, зачет, и понимание того, кто есть кто. Это вас раздражает? Вовсе нет, у нас и в начальной школе не было оценок. С моей третьей, которая в колледже Френе, это экспериментальный колледж недалеко от нас, и там тоже нет оценок, история очень интересная. Ведь если есть оценка, родитель спрашивает ребенка, что ты получил, и все. Я получил 14 по истории. Ну хорошо, или не очень. Дальше не идут. Est-ce que tu as eu de notes? Enfin, assez rapidement, est-ce que tu as eu une note? Est-ce que tu as eu des notes? Bon, et on s'arrête à la note. Oui, j'ai eu 14 en histoire. Okay. А тут другое дело. Как прошел твой день? Я по истории ошиблась тут и хорошо ответила тут. Comment ça s'est passé ton évaluation d'histoire? Ben, je me suis trompée sur ça, j'ai bien répondu sur ça. Et donc, on rentre dans le sujet. On rentre beaucoup plus dans le sujet quand il n'y a pas de note que quand il y a une note qui arrête la discussion. Même si c'était pour me dire, oui, j'ai eu 18 en maths. C'est super, 18 en maths. Mais est-ce que c'est pas plus intéressant de dire... Поэтому, когда оценок нет, мы о многом говорим. Оценка не дает повода для разговора. Даже если мне говорили, у меня 18 по математике, интереснее было бы услышать, мне все удалось с делением. Деление — это я понимаю. А у нас оба способа присутствуют. У сына есть оценки, у дочери зачет или не зачет. Учителя нам объяснили, что если мы захотим перейти в обычную школу, то зачет, не зачет, готовимся к зачету, можно перевести в оценки.
maintenant à se mesurer, à voir, et justement, j'essaye d'éviter. Дети совсем не травмируются оценками. En disant, voilà, qu'est-ce que tu n'as pas compris, où est-ce que ça a fonctionné, explique-moi, qu'est-ce que tu n'as pas. Voilà, de toujours discuter pour qu'il y ait une source de progrès. С сыном я тоже пытаюсь выяснить, что он не понял, не все ограничивается оценкой. Aussi à évoluer dans notre approche de cette histoire. Est-ce que, Alain Soto, deux choses. Est-ce que d'abord, selon vous, puisque les notes étaient dans le sujet de la refondation de l'école, est-ce qu'on peut s'en passer? Nous serions dans un monde idéal de parents qui se diraient mais il n'y a pas de problème. Est-ce qu'on peut s'en passer pour l'enfant? Il y a des systèmes scolaires qui s'en passent très bien. Можно ли обойтись без оценок? В Дании, Норвегии без них обходятся. Pourquoi on les remet après alors? Alors, parce que à ce moment-là, il y a besoin. Там оценки появляются после 13 лет, а в начальной школе их нет. Ce qui est très dur et très stigmatisant, c'est de hiérarchiser, de classer des petits, des enfants. Потому что в этом возрасте не нужен диплом. Детей нельзя ранжировать, выстраивать, классифицировать. Особенно это опасно для маленьких, потому что заставляет их соревноваться друг с другом. Родители усугубляют ситуацию, они строят планы, думают о будущем, а ребенок живет настоящим. В тех классах, где не ставят оценки, полностью меняется атмосфера. Avec les parents qui est complètement différent. Et oui, on regarde значительно меньше стресса. Возникает сотрудничество, нет соперничества. Конечно, все родители разные, и это вызывает у них споры. Ну, самое главное спросить, чем был интересен, важен этот день для тебя. А если начинают говорить, что в жизни все не так, что тебя будут оценивать, но я же не умерла от этого, и мы ведь не стремимся к тому, чтобы ребенок в 5-6 лет знал о жизни все. Это дает уверенность на первых порах. И мои дети, которые не знали оценок, стали их получать после 6 класса. Одна из них студентка, которая учится в лицее. Другая учится в лицее. Они прекрасно адаптировались. То есть они приспособились к классической системе. Ну да, очень хорошо. Эта педагогика вообще учит адаптироваться. Il n'a jamais. Voilà, mais je veux dire, on arrête ce qu'on est en train de faire pour travailler sur la neige, enfin, pour travailler sur, comment on dit, neige dans plusieurs langues. Donc on apprend. Например, мы живем в Марселе и хотим понять, что такое снег, как это слово звучит на разных языках. Мы делаем про него проект. Il y a d'autres choses riches dans leur collège. Il y a des profs, il y a des nouvelles matières, il y a des nouvelles langues. Il y a toujours quelque chose. Mais est-ce qu'elles s'ennuient plus dans ces écoles plus classiques? А в колледже есть другие сильные стороны, учителя, новые предметы, языки. Они скучают в классической школе. Да, энтузиазма меньше. А что ваша дочь сказала учительнице? Вам было бы лучше, мадам, учить нас не по учебнику. Это была учительница языка. В конце года очень благожелательно она сказала, что это ведь язык, надо на нем разговаривать. Больше жизни, можно сделать много всего. А ваш сын Сандрин? Он счастлив, вполне доволен рамками. Но это же ведь не армия, это школа со строгими правилами и очень хорошими преподавателями. Он воспылал любовью к французскому языку. Учителя и весь персонал очень внимательны к детям. Он как рыба в воде. Только первые 2 месяца он испытывал некоторые неудобства, потому что требования к нему и нагрузка возросли. Но теперь он очень доволен.
Mais il s'y est mis finalement, il s'y est mis et il n'en est pas malheureux. Il me dit, oh là là, maman, c'est l'horreur. Подведем итоги. Все школы сейчас отказываются от слишком насыщенных программ. Дети страдают от перегрузки. Существуют предметы, где выдается много теории, непонятно зачем. Finalement, ça a eu du bon. Alors, pour terminer rapidement, Alain Soto, ces écoles, on voudrait qu'il y en ait plus, etc. En même temps, elles refusent d'aller vers l'institution parce qu'elles refusent aussi, pour la plupart d'entre elles, la charge de programme. On souffre de trop de programmes. C'est dans ce que vous disiez, c'est-à-dire on impose des disciplines avec des contenus massifs au lieu de partir de l'enfant dans l'apprentissage. Voilà, et surtout, vous prenez un enfant qui a passé une journée de 6e, il a fait des maths, de l'histoire, de la géo, etc. À la fin de sa journée, quel lien Да, возьмите ребенка, который провел день в 6 классе. Он позанимался математикой, историей, географией и так далее. В конце дня какие связи он может провести между предметами? В альтернативных школах преподаватели общаются друг с другом. Это спаянные коллективы, которые работают вместе с родителями. И они говорят друг другу: «Я сделал то-то, хорошо бы тебе рассказать об этом», чтобы у ребенка возникли связи. У детей мозг работает только тогда, когда устанавливает связи. Информация, выдаваемая по кусочкам, не усваивается. Значит, нужна гибкость. Да, гибкость. И еще очень важно, чтобы в классе было 2 преподавателя. И я считаю, что неразумно оставлять одного взрослого лицом к лицу с 20 или 30 учениками. Да, иногда бывает и больше. Потому что тут не работает система коммуникации, не происходит общение. А когда есть 2 взрослых и группа детей, получается, что взаимодействует группа с группой. Общение становится совершенно другим. Я заметил, что дети с большим интересом наблюдают за взрослыми. Это как в семье. Атмосфера полностью меняется. И в конце дня все намного меньше устают. И запоминают намного больше. Я думаю обо всех учителях, которые смогут наконец пройти программу, и о детях, которые запомнят больше. Ces enseignements. Alors c'est pas marqué Freinet, Montessori, etc. Mais il y en a qui se les approprient aussi. Déjà les écoles Freinet sont des écoles publiques. En plus. Et puis souvent c'est des instituteurs isolés et qui ne disent pas nécessairement qu'ils le font. Voilà. Simplement ils s'en inspirent. Ils s'en inspirent. Ou même ils s'en inspirent aussi une histoire d'individu. Voilà. Mais oui. On les aime aussi, nos professeurs qui sont dans le public. Et il y a des bons résultats quand même. Qui ont des initiatives. Et qui ont des initiatives. Ça bouillonne, ça bouillonne. Pas, mais vraiment ça bouillonne. Ну ладно, все сейчас не так уж плохо. Мы тоже любим наших учителей. Но это все кипит и бьет ключом на уровне инициативы. Pour les écoles différentes, si vous voulez essayer de comprendre, c'est assez bien fait. Les pédagogies à la fois du côté pédagogue et aussi vécu des enfants et aussi разные школы. Катрин Перо-Руэ sont des partenaires. Très bon bouquin chez Faber. Et puis Antonella Verdiani, ces écoles qui rendent nos enfants heureux, c'est-à-dire comment aller quand même dans le sens de l'effort, dans le sens du travail, en maintenant la joie dont on a parlé. Школы, которые делают наших детей счастливыми. Антонелла Вердиани. Domaine du possible, c'est bien, c'est joli. Merci beaucoup Nathalie, merci également à vous Chloé et à vous Sandrine d'être venues témoigner. Радость, удовольствие, все это возможно в школе. Спасибо большое Натали, спасибо Chloé и Сандрин, спасибо Ален.
Поэтому, когда оценок нет, мы о многом говорим. Оценка не дает повода для разговора. Даже если мне говорили, у меня 18 по математике, интереснее было бы услышать, мне все удалось с делением. Деление это я понимаю. А у нас оба способа присутствуют. У сына есть оценки, у дочери зачет или не зачет. Учителя нам объяснили, что если мы захотим перейти в обычную школу, то зачет, не зачет, готовимся к зачету, можно перевести в оценки. Дети совсем не травмируются оценками. Хорошо. С сыном я тоже пытаюсь выяснить, что он не понял, не все ограничивается оценкой. Можно ли обойтись без оценок? В Дании, Норвегии без них обходятся. Там оценки появляются после 13 лет, а в начальной школе их нет. Потому что в этом возрасте не нужен диплом. Детей нельзя ранжировать, выстраивать, классифицировать. Особенно это опасно для маленьких, потому что заставляет их соревноваться друг с другом. Родители усугубляют ситуацию. Они строят планы, думают о будущем, а ребенок живет настоящим. В тех классах, где не ставят оценки, полностью меняется атмосфера. Значительно меньше стресса. Возникает сотрудничество, нет соперничества. Конечно, все родители разные, и это вызывает у них споры. Но самое главное спросить, чем был интересен, важен этот день для тебя. А если начинают говорить, что в жизни все не так, что тебя будут оценивать. Но я же не умерла от этого. И мы ведь не стремимся к тому, чтобы ребенок в 5-6 лет знал о жизни все. Это дает уверенность на первых порах. И мои дети, которые не знали оценок, стали их получать после 6 класса. Одна из них студентка, которая учится в лицее. Другая учится в лицее. Они прекрасно адаптировались. То есть они приспособились к классической системе. Ну да, очень хорошо. Эта педагогика вообще учит адаптироваться. Например, мы живем в Марселе и хотим понять, что такое снег. Как это слово звучит на разных языках. Мы делаем про него проект. А в колледже есть другие сильные стороны. Учителя, новые предметы, языки. Они скучают в классической школе? Да, энтузиазма меньше. А что ваша дочь сказала учительнице? Вам было бы лучше, мадам, учить нас не по учебнику. Это была учительница языка? В конце года очень благожелательно она сказала, что это ведь язык, надо на нем разговаривать. Больше жизни, можно сделать много всего. А ваш сын Сандрин? Он счастлив, вполне доволен рамками. Но это же ведь не армия, это школа со строгими правилами и очень хорошими преподавателями. Он воспылал любовью к французскому языку. Учителя и весь персонал очень внимательны к детям.
Он как рыба в воде. Только первые 2 месяца он испытывал некоторые неудобства, потому что требования к нему и нагрузка возросли. Но теперь он очень доволен. Подведем итоги. Все школы сейчас отказываются от слишком насыщенных программ. Дети страдают от перегрузки. Существуют предметы, где выдается много теории, непонятно зачем. Да, возьмите ребенка, который провел день в 6 классе. Он позанимался математикой, историей, географией и так далее. В конце дня какие связи он может провести между предметами? В альтернативных школах преподаватели общаются друг с другом. Это спаянные коллективы, которые работают вместе с родителями. И они говорят друг другу: я сделал то-то, хорошо бы тебе рассказать об этом, чтобы у ребенка возникли связи. У детей мозг работает только тогда, когда устанавливает связи. Информация, выдаваемая по кусочкам, не усваивается. Значит, нужна гибкость. Да, гибкость, и еще очень важно, чтобы в классе было 2 преподавателя. И я считаю, что неразумно оставлять одного взрослого лицом к лицу с 20 или 30 учениками. Да, иногда бывает и больше. Потому что тут не работает система коммуникации, не происходит общение. А когда есть 2 взрослых и группа детей, получается, что взаимодействует группа с группой. Общение становится совершенно другим. Я заметила, что дети с большим интересом наблюдают за взрослыми. Это как в семье. Атмосфера полностью меняется. И в конце дня все намного меньше устают. И запоминают намного больше. Я думаю обо всех учителях, которые смогут наконец пройти программу, и о детях, которые запомнят больше. Ну ладно, все сейчас не так уж плохо. Мы тоже любим наших учителей. Но это все кипит и бьет ключом на уровне инициативы. Быстро перейду к книгам. Разные школы. Катрин Перо-Руэ. Школы, которые делают наших детей счастливыми. Антонелла Вердиани. Радость, удовольствие – все это возможно в школе. Спасибо большое, Натали. Спасибо, Клоя и Сандрин. Спасибо, Ален.